Так случилось, что я резко захотел себе компактную механическую клавиатуру с цветной подсветкой, чтобы она мало занимала места на столе и при этом было на ней комфортно и удобно печатать. Но от этой затеи меня отталкивал мой предыдущий опыт с механическими клавиатурами. Что мне не нравилось в механических клавиатурах? Они очень шумные, даже на тихих красных переключателях. У таких клавиатур длинный ход клавиш, и вследствие чего они очень толстые, что неудобно для рук. Пока я изучал, что происходит в мире механических клавиатур, я узнал, что существует низкопрофильная компактная клавиатура с оптическими переключателями, лишенными всех тех недостатков, которые я перечислил ранее. Итак, встречайте! Keychron K3. А сейчас сразу послушаем, как звучит эта клавиатура. Сравним звучание с макбучной встроенной клавиатурой, а также с эргономичной майкрософтовской клавиатурой ножничного типа. Максимально близко покажу, как нажимаются клавиши, чтобы вы могли оценить ход клавиш. Покажу, как эта клавиатура сочетается с Apple Magic Trackpad, потому что мышкой я не пользуюсь. Как снимаются переключатели, чуть больше деталей, что это за клавиатура, минусы, плюсы, особенности, быстрая распаковка, пару слов о гравировке и мое мнение об этой клавиатуре спустя 2 месяца. Упс. 1 месяц. Я успел только 1 месяц попользоваться. Использования. Начнем. Длина хода у этого переключателя 2,5 мм, а срабатывание происходит через 1,1 мм, что видно, когда загорается подсветка. Высота обычных переключателей составляет 17,9 мм, а оптических от Keychron 10,7 мм. Эта клавиатура отлично сочетается с Apple Magic Trackpad. По высоте она примерно сопоставима. И угол наклона, самое интересное, у этой клавиатуры точно такой же, как у Apple Magic Trackpad. Довольно удобно пользоваться с этой клавиатурой и на столе занимает мало места. Как снимаются переключатели? В принципе, ничего особенного. Сначала просто снимаем клавишу, или как модно это называется, keycap, потом снимаем переключатель. Инструмент для снятия клавиши и переключателя были в комплекте. О клавиатуре. Раскладка 75%. Это 84 клавиши. Все необходимые клавиши есть, лишних клавиш нет. Низкопрофильные оптические переключатели. Переключатели с горячей заменой. Можно менять переключатели без пайки. В продаже есть клавиатуры с переключателями Red, Blue и Brown. Тонкий и прочный алюминиевый корпус, что дает максимальный комфорт
при печати. Работает как по Bluetooth, так и по USB. По Bluetooth можно подключиться к 3 устройствам и легко между ними переключаться. Bluetooth используется 5.1, а USB-порт – это USB-порт Type-C. Полная совместимость с Windows, macOS и Android. Цветная подсветка, 18 режимов, материал клавиш ABS пластик и заряд лично у меня держал 4 дня максимум. Минусы. Подсветка по проводу ярче, чем по Bluetooth. Нестандартное крепление длинных клавиш, немножечко смещены эти крестики стабилизаторов. Пока нет готовых наборов клавиш для необычной кастомизации. Стандартные расцветки от Keychron для клавиш есть в принципе в продаже. После выхода из сна медленно подключается. Пока не сильно напрягает, но я знаю клавиатуры попроще, которые подключаются побыстрее. Кому-то также может не понравиться, что на клавиатуре между клавишами видны болты. Нельзя использовать свой цвет в подсветке. Можно использовать только предустановленные цвета. Маленький аккумулятор, которого у меня хватило на 4 дня с RGB подсветкой. Но я пользовался клавиатурой примерно по 2 часа в день. Аккумулятор большего размера в этой клавиатуре, я так понял, просто больше некуда установить. И очень не понравилось, что все время горит зеленый светодиод при работе от кабеля. Плюсы. На этой клавиатуре все время хочется печатать, причем неважно что. Можно подключить до 3 Bluetooth устройств и легко между ними переключаться. Клавиатура тихая, у меня коричневые переключатели. Все механики, которые я пробовал до этого, были очень шумными, неважно какие там переключатели. А сейчас я могу печатать ночью с открытой дверью, и никто не услышит. У этой клавиатуры замечательная цветная подсветка, полная совместимость с macOS и Windows, а также клавиатура совместима с iOS и Android. У клавиатуры низкий профиль, на ней приятно и легко печатать. Есть рисочка на блоке со стрелками, и это существенный плюс, потому что он находится, этот блок со стрелками, в куче с остальными клавишами, и его надо как-то находить на ощупь. Есть 2 уровня ножек, но я ножками не пользуюсь, мне и так очень удобно, потому что у меня стол с электроприводом и находится на удобной высоте. У клавиатуры сменные переключатели, можно поэкспериментировать, а конструкция корпуса такова, что клавиатуру легко чистить от пыли, потому что у нее нет бортиков. Клавиши легко нажимаются, и я уже, наверное, говорил, у клавиатуры металлический корпус, и, по крайней мере, чувствуется, что это вещь. Особенности. Функциональные клавиши находятся над цифровым рядом без смещения. Есть отдельная клавиша для управления подсветкой. Отдельная клавиша для скриншотов. Я лично очень долго не мог понять, что это за клавиша. И случайно на нее нажимал. И было непонятно, что она делает. Сейчас все-таки склоняюсь, что это все-таки полезная клавиша. И несмотря на то, что я ее постоянно случайно нажимал, когда пытался дотянуться до бэкспейса, все-таки клавиша такая удобная. В итоге в комплекте, собственно, сама клавиатура, 2 инструкции, чехол от пыли, кабель с USB Type-C на обычный USB, клавиши для Windows, клавиши для Mac уже установлены на моей клавиатуре. В комплекте 2 инструмента, один для снимания кейкапов, другой для снимания переключателей. С обратной стороны у нас переключатель, Bluetooth, либо кабель, либо выключить, и другой переключатель режимов Windows, Android, либо Mac iOS. Посередине на клавиатуре находится разъем Type-C для подключения кабелем. С обратной стороны у нас двухуровневые ножки, это очень хорошо. Крышка из пластика, корпус из алюминия. Я покупал клавиатуру на сайте keychronrussia.com. По умолчанию клавиатура идет с английскими буквами, и чтобы там появились русские, надо делать гравировку. Гравировка стоит 900 рублей. Можно сделать как для Mac, так и для Windows. Что я думаю об этой клавиатуре? На ней удобно печатать, у нее приятный тихий звук, красивая подсветка, но не очень яркая. Мешает зеленый светодиод, но не так, чтобы сказать, чтобы сильно. Мне очень нравится печатать на этой клавиатуре. У нее приятный негромкий звук, оптимальный ход клавиш, как я люблю. У клавиш есть небольшой тактильный отклик, потому что я взял клавиатуру с коричневыми переключателями.
И рекомендую брать клавиатуру именно на коричневых переключателях. Ну, если вы любите эксперименты, то сможете потом попробовать любые другие переключатели. Благо, тут есть горячая замена без пайки. Подсветка под любое настроение и освещение у этой клавиатуры настраивается. У нее полная поддержка macOS без танцев с бубнами. Не надо скачивать никакие программы, чтобы настроить эту клавиатуру. Все полностью на ней настраивается без всяких программ. Можно переключаться между тремя устройствами по Bluetooth. То есть, в принципе, можно использовать, например, с системником, с ноутбуком и еще с чем-нибудь и быстренько переключаться там, с помощью клавиш 1, 2, 3 через FN клавишу. Вот и все. Клавиатуру, в принципе, рекомендую. Мне она очень понравилась. У нее есть свои какие-то минусы, но, так сказать, даже не минусы, а какие-то просто небольшие косячки. В плане печати, работы у меня к ней нареканий нет.